Всем привет, дамы и господа, с вами в кои-то веки Каф, и сегодня мы совершим сплав с Табаги, со старой Табаги до 203 микрорайона. Я иду пешком, точнее, до автовокзала, и там сяду на автобус 101. Там необходимо будет доехать до конечной старой Табаги, а потом пройтись где-то пару километров до спуска. Сейчас, пока я прохожу мимо стоматологической поликлиники, которая раньше была мединститутом СФУ, я вам расскажу про экипировку. На мне сейчас борт-шорты. Это такие специальные летние шорты, которые у нее эффект как у рыбьей кожи, что ли. Типа, когда ты выходишь из воды, все капли воды, они сразу падают, а потом в течение нескольких секунд, нескольких минут борт-шорты полностью высыхают, и они сухие. Кроме того, у меня гидрокостюм был, но сейчас я, к сожалению, поднял свой вес до почти 70 килограмм, поэтому я не влажу в этот гидрокостюм в размера S. То есть мне надо похудеть минимум на 10 килограмм, либо на 15. То есть мой вес обычно это 55 килограмм. Но имеем, что имеем. Придется плыть с Табаги до 203 микрорайона без гидрокостюма. Гидрокостюм вещь очень хорошая в плане того, что она сохраняет тепло и не позволяет замораживаться вашему телу. То есть даже в сентябре, в октябре можно спокойно купаться в воде и не замерзать. Вы прямо с берега либо с лодки прыгаете в воду в довольно-таки холодную температуру, типа 5 градусов, и вам вообще комфортно. Это все дает гидрокостюм. Но сегодня у нас его не будет, поэтому придется в воду не падать. Будем как-то мега осторожными быть. Также нам нужна была какая-то защита от ветра, ну и от погоды, вдруг сегодня солнце было бы и так далее. Я одел велосипедную джерси яркого полосатого цвета, как у моряков. Это необходимо для того, чтобы проходящие судна, которые будут, издалека, получается, мою форму моряка будут видеть и занижать темп езды, либо не таранить меня. Также, кроме этого, у меня оранжевые штаны. Они также супер-мега хорошо видны издалека, поэтому по-хорошему сюда не будут нас таранить. Также из экипировки у меня очки поляризационные. Они нужны, чтобы предотвратить блики на воде. Если блики на воде случаются, вас слепят, и вы на короткий промежуток времени можете не увидеть какие-то препятствия, акулу, приближающийся водный транспорт и так далее. Также у нас есть кепка спортивная, головной убор желательно, баф, который будет нас защищать от различных последствий ультрафиолетовых лучей и комаров, мошек. Кроме этого, у нас сланцы, в которых мы сейчас идем. Конечно, обувь не такая хорошая для ходьбы по тротуарной плитке, но зато она сохнет быстро. Так, также у нас есть носки, которые специальные из материала такого же, который гидрокостюм. Ноги в тепле должны быть, поэтому, когда мы погрузимся в воду, я их одену. Кроме этого, что у нас есть? Garmin, да, это часы Garmin. Я трек маршрута запишу, чтобы можно было потом его посмотреть, понаблюдать, посмотреть, какой я молодец, что проплыл такую дистанцию. Сейчас, кстати, я приближаюсь к автовокзалу, и по дистанции будет моей ходьбы 3 километра. То есть 3 километра в сланцах я шел по этой очень твердой тротуарной плитке. А люди, кстати, бегают по ней, тренируются. Ужас. И самое важное, что необходимо брать с собой на водную прогулку, это жилет. Жилет очень крепкий, выдерживает вес человека. Там надо смотреть, на какой именно вес. Мой, допустим, жилет как раз вытягивает
70 килограмм. Я как раз 70 килограмм и вешу, так что все норм. Питание – это одно из самых главных составляющих любого похода. И вот мы взяли с собой орехи, 2 пачки, энергетик, финики и кофе. Я думаю, этого будет достаточно на всю поездку. Она составит где-то 2-3 часа. Следующая остановка – Лиза Чайкина. Далеко идти придется в конечной. Вон река уже виднеется потихой. Можно здесь сигануть через поле, Ага. кто прям хочет сильно уже. Ну, по асфальту пройтись как бы легче будет, мне кажется. Что, сложно было В плане чего? ехать на автобусе? Да, блин. Жопа деревянная. Где-то еще километр или 2, и мы будем возле водоема. Вон уже пески близко. Что-то много народу. Это как велопляж, только не велопляж. Ага, автопляж. Ну, Старотабагинский велопляж. Кстати, сейчас на велопляже примерно столько же машин, наверное, да? Велопляж? Но он открылся по-любому. По размеру вроде одинаковые. Ну, я как-то не знаю, видишь, вот здесь компоновано, у меня, видишь, так. Давай про стоимость обсудим. У тебя сколько он стоил? 15 бюджет. 15, да? Ну, этот чуть-чуть дороже. Типа 335 или 15. На часах 6:30. Один сап надут, второй тоже, да? Да? Ага, сейчас осталось только плавники засунуть и все. Я вот в специальных тапочках, чтобы ноги не мерзли. Ноги должны быть в тепле. И подкрепление небольшое с собой взяли, чтобы по дороге не сдохнуть от голода. Далее вот туда плывем, там где посередине перекресток, нам нужно направо. Витек, ты предложил подождать это судно, да? Почему? У него волна большая будет. Да и пох. За объема. Ну как бы развлечение по волнам. Ну я-то бежу где-то, на всякий случай. Там по ходу пути, пока мы будем ехать, там этих суден будет. Так мы же сейчас вдоль берега пойдем все равно, чуть позже. Витек, тебе не стыдно? Ваня, Как у тебя называется сабборд? О, первый пошел. А сейчас мы. Только-только начали, а я уже устал. чему уставать-то? Еще километров 20 пути. Мы решили поугарать. Смотрите, каким образом. Бац. Веревка зацеплена. И, кстати, скорость приличная. Может, так и будем плыть всю дистанцию. Решили попить кофе горячий. Кто-то пал? Время 7:30. Походу в ремикс не успеем. Если захотеть, можно и успеть. О, что-то мы шутили про ремикс. Оказывается, и до ремикса не надо ехать, да? Вот целая бутылка. Чего у нас там? Бад. Целая бутылка бада. Сейчас Витек. Пиздец, блядь. Так, напротив Табаги нашли какой-то супер крутой пляж, на котором вообще никого нету. И тут вода очень мелкая. То есть вода вот
То есть высота 20 сантиметров, что ли. Капец, короче, мелко. Тут очень мелко. Можно, если чуть-чуть берегу пройти, можно на плавники сесть. Так что чуть-чуть правее надо держаться. А так вообще классный пляж. Возле Табаги. Добраться сюда на машине, не знаю, возможно или нет. Но место вообще классное для купания. Особенно для детей. Ну и кто не умеет плавать, тоже классно. Не знаю, видите вы или нет, но впереди перекресток из 4 дорог. Вот там вот. 1, 2, 3, 4. Кажись так, да. 4 водных артерии. И нам необходимо во вторую, где-то вот туда примерно, плыть. Это чтобы добраться до Якутска, 203 микрорайона. А на пляжу-то все-таки люди есть. Так, как? Сука, заебал. Понабрал их. Это какого года? В смысле? 85-й. Это на каком бензе? На 80-ке, да? 92-й? Атмосферники у нас сколько? 60 стоит сейчас? 50? 40 лошадиных сил. Тянет все, да? Не, а там тут 137 или 140 на позиции. И как он будет? 40 ему хватает. Так. Это у нас остров напротив Хатас. Ты в этом острове был, Витек? И чё, как там? Как на этих? На Мальдивах. Мальдивы? Да, хотя я на Мальдивах не был. Наши якутские Мальдивы. Ну, Хатас, Мальдив, One Love. Товарищи лесопедисты, ледовые клещелисты, вот тут ледовая переправа Хатас и Нижний Бестях. Вот так она выглядит летом. А зимой вы, получается, можете ехать. Витек говорит, этого острова раньше не было. Вот тут вы можете наблюдать всякие кости мамонта, деревья, сучки всякие. Ну и там где-то между должен быть проезд. Течения практически нету. Нам приходится максимум грести, чтобы развивалась хоть какая-то скорость. Сейчас в данный момент скорость 1,9 км в час. Ну то есть это вообще ни о чем. Поэтому чем больше мы гребем, тем быстрее приплывем на 203 микрорайон. Не устал? Нет, я устал. Я ж сколько еще думал. Это господа, товарищи, господа и господамы, да? Это все мошки убитые. Убийца мошек, получается. Я ж сколько их умываю просто. Если бы я их не мыл, все черное было. Там спереди уже огни 203 микрорайона, походу. Город, в общем, высотки там всякие есть. Также речпорт, вот эти вот башенки речпорта. Так что мы практически уже в городе. Какие-то олигархи
с жесткой подсветкой, палатки, лодка. Витек плывет вовсю туса. На часах 11:30, и мы находимся напротив Зеленого луга. Уже чуть-чуть, и мы будем на 203 микрорайоне. Нас встречает ночной Якутск. Блин, фокус. Где ты? Вон, что-то светит. Но нам куда-то туда, в общем. И мы уже будем на 203 микрорайоне. Тут костер идет напротив Зеленого луга. Видно. Где-то там сзади плывет. Ну все, практически добрались. Тут лодки уже плавают. Вот паруса, 203 микрорайон. Уже на финише. Итого на часах сколько? Сейчас посмотрим. На часах полночь. Так, ну вот и финиш, паруса. Сегодня мы преодолели дистанцию в 27,72 километра. До полуночи. Мы во сколько стартанули? В 5 с лишним, да? 5 часов только он пришел на мою остановку. Его пока доехали, пока дошли, пока написали где-то 6:20, по-моему. Ну, короче, грубо говоря, 6 часов вплыли. 6 часов плыли, доплыли. Вот сабы чуть подсушатся и соберем. Отнесли на более такое асфальтовое место, потому что собирать на песке сабы очень, опять эти дрифтеры, мучают народ. Стартанули, грубо говоря, в 6 вечера и финишировали в 12 ночи. То есть на все про все нам заняло 6 часов. В принципе, весело. Было много таких интересных, веселых моментов, когда не было видно, куда поворачивать. Также мы на мель много раз спускались. Ну и рекомендую всем сплавляться на такие дальние расстояния. Кататься на сабах просто на пляжу, либо на каком-то озере не так кайфово, как поездка. Это как на велосипеде вы куда-то ездите. Не просто катаетесь по площади, а именно куда-то ездите на далекое расстояние. Тут, в принципе, то же самое. Поэтому катайтесь на сапах. И у нас в комментарии я прицеплю, получается, группу нашу в Якутске. Недавно создали группу САП УКТ. Там, получается, наиболее активные саббордисты есть. И Михаил с Валентиной, это муж и жена, которые организуют саб-поездки по различным рекам Якутии, на Кемкиме, там, по-моему, на Синюю и так далее. Ну, то есть это туристическое агентство, которое может, если вы не хотите сами куда-то ехать, может предложить вам различные маршруты. Ну, присоединяйтесь к группе и будем кататься вместе.